Всем привет, ребята! Сегодня будем ремонтировать модуль водительской сидушки на Range Rover Sport. Ну, а потом еще и посмотрим, почему не работает прикуриватель. Значит, вот такой вот красивый спортивный Range Rover, на котором не работает ни одна из функций модуля управления водительским сидением. Абсолютно при диагностике этот модуль управления сидушек не выходит на связь. Поэтому первым делом мы проверяем, естественно, предохранители, которые находятся за бардачком. Открываем крышку бардачка, ужимаем вот эти вот защелочки, такие направляющие с обеих сторон, и крышка открывается полностью, что дает нам доступ до предохранителей. Предварительно изучив все вот эти предохранители, мы нашли, что их здесь вот 4 это силовые предохранители на самые моторы, и еще нам нужно будет модуль управления водительским сидением. Значит, модуль управления водительским сидением, именно сами кнопки у нас запитываются только вот этим вот одним маленьким предохранителем. Значит, для того, чтобы проверить там питание, можно просто снять раздел. Я снял, проверил, питание там все есть, поэтому откручиваем снизу 2 шурупа, а сверху вот на таких вот защелочках. И вынимается вот эта декоративная накладка вместе с самим модулем. Значит, модуль пришлось разбирать, его надо было снять вот эти вот все кнопочки, крышечки кнопочек, такие направляющие, там нужно быть тоже очень аккуратно. Одна из них была, кстати, уже не рабочая, сломана верхняя часть, поэтому пришлось немножко там поколхозить, чтобы она нормально работала. В общем, дело не в том, дело в том, что все питания сюда приходят, и довольно-таки пришлось долго повозиться с этим модулем, прежде чем понять то, что модуль не выходил на связь из-за того, что линию, то есть диагностическую линию передачи данных, просто была закорочена на массу. Ну, это уже с лора мы посмотрели. Значит, вот эта вот маленькая микросхемка, такие как CAN трансивер, это же самое LIN трансивер. Просто внутри микросхемы микросхема закоротила линию на массу. То есть, как это произошло, не знаю. Скорее всего, что из-за того, что там прикуривали аккумулятор и тому подобное. В общем, вот тут у нас есть плюс-минус и лин-сигнал. Именно этого лин-сигнала у нас как раз и не было. То есть вместо него масса была, причем масса шла не из сети автомобиля, а из блока. Именно с этой микросхемы. Значит, такая микросхема у нас была по какому-то очень парадоксальному супер этому случаю. Поэтому мы заменили ее, и сидушка задвигалась. Все заработало, вышли на диагностику, но сиденье она стала двигаться рывками, поэтому нужно будет сделать еще калибровку водительского сидения. То есть эта калибровка делается там, я делал ланчем, то есть во время калибровки на сиденье не сидеть, убрать предмет для того, чтобы сидушка могла сама перемещаться произвольно во всех направлениях, в которых она может перемещаться. То есть так оно у нас произошло. Запустилась калибровка, поездила сидушка, и после прошедшего времени то есть операция была успешно выполнена. То есть поэтому сиденье у нас заработало. Также на этом Range Rover не работал прикуриватель. Казалось бы, тоже прикуриватель, надо найти предохранитель на этот прикуриватель. Он находится в том же самом блоке салонном за бардачком. Вот мы нашли. И предохранитель у нас был перегоревший. Но кроме предохранителей у нас еще и не работало реле. Вот это вот реле розетки 12-вольтового прикуривателя. Из-за того, что там очень сильно подгорели контакты, я уже разобрал его, там не буду этого показывать. Просто сильно подгорели контакты, поставили такое реле, но не сильно дорогое, и все у нас заработало. Возможно, это из-за того, что какую-то большую нагрузку засовывают в этот уже цоколь 12-вольтовой розетки. Все, всем спасибо за просмотр, удачных ремонтов. Пока. Подписывайтесь на канал.